Ребята, всем привет, вы на канале, и сейчас мы будем раскрашивать раскраску. Так, NoPix. Давай быстрее. Как всегда, плавно. Так, я не до конца раскрасила единорожку. Какие они тут все милые. Даечка, ты куда? Так, вот. Сейчас мне надо тобойку раскрасить. Здравствуйте, ребята. Вы на... Так, дальше. Эти два. А вот... Я знаю, странно раскрашиваю. Поехали. Извините за странные звуки, пожалуйста. Так, дальше, поехали дальше. Простите за странные звуки, это просто прикол. Мне кажется, я сейчас снимаю ВМК. Мама, я просто сейчас еду в деревню. Из-за этого у меня тут разговоры слышны. Дарин, ты тоже вмешалась. Дарина, это моя сестра. Я, наверное, когда-то ее покажу в видео. Так уж не в этом. А, я, наверное, ее фотку сейчас выложу. Буду показывать все свои семейные фото. Блин, сколько здесь фотки. Моя подруга Камила, то есть котик Мяу. Сейчас. Я должен... Папа, пожалуйста, потише. А если мы туда... Дарин, когда в деревню поедешь, ты же сейчас в Казани остаешься, так что я тебе покажу видео. Да и... Не знаю, почему-то ты с ней не сидишь. Блин, мне жарко. Ага, да, мам. Блин, где это два? Кто глазастый? Кто нашел? Как будто это нам интересно. Вот я нашла двойки. Моя подруга Камила говорила, почему плохих оценок. Можно сказать 3. Да, кол, потом 2 и 3. А вот хороший только 2. Должны быть тоже честно. 3 оценки. То есть шестерка. Блин, ребят, пожалуйста, найдите 2. Я не могу найти. Да что ж такое? Ну, чтобы как бы понять, куда... Да и, пожалуйста, не надо это делать. В какой ситуации? Параллельную парковку. Пожалуйста, простите за это видео. Оно не очень... Блин, со звуками, вот слышите, да, это... Просто мы едем. Минусы за такие, блин, звуки, но... Я думаю, мои прекрасные подписчики меня поймут. Так, я так громко говорю сейчас. Блин, где 2? А, вот 2. Наконец, теперь 3. Раскрашите. Вот 3 тоже, как и 2, много. Я не раскрашивала эту раскраску, потому что... Ну, когда я вам сказала, я раскрашу попозже. У меня телефон сел зарядку телефона, и вот из-за этого. Наверное, сейчас буду молчать, потому что мне эти звуки... Я, наверное, вставлю какую-то музыку, где я буду молчать. Ну ладно. А может быть и нет. Ой, что за запах? Вообще ужас. Я это пересмотрю видео, мне кажется, я это видео не буду вкладывать. Да я не буду. Это, блин.
нравится это? Ниде. Блин, я забыла, как она называется. Ладно. Потом скажу. Я вроде говорила уже в своем видео. Но она мне очень сильно нравится. Так, надо вот так вот сделать. Где еще? Надо вот здесь. Вот прям. Я уже забываю просто еще из-за этого. Мне кажется, с этого видео все готовы мной. В этой раскраске нужны хорошие нервы. Очень хорошие. Потому что, особенно в больших, это просто, не знаю, даже как сказать. Я надеюсь, это видео не растянется 2 часа, даже час. Я, наверное, буду останавливать и сама раскрашу, чтобы хотя бы на 20 минут растянулось. 20. Хотя бы не на 20 уже. А где мы сейчас видим? Понятно. Ну хотя бы не на 20, а просто на 36 минут, потому что на, на час это невозможно. Да, метро рядом сделали. Что? Да? Блин, папа, Надо здесь достраивать. очень Объезд. нравится мне это приложение. Nintendo. Блин, вроде Nintendo называется. В общем. Могу больше вылететь. Так, в общем, извините, пожалуйста, такие я у вас уже, наверное, 500 раз прошу, чтобы вы меня извинили за эти скидки. Ну, просто, я же говорила, что мы просто едем. Это обычное наше состояние. Ехать и разговаривать. Мы это очень любим. У нас семья много в них. Поэтому болтушек. Это девочек. А папа у нас был. Блин, когда это закончится, да? Все, 4. Четверг. Да, да. 4, 4, 4, еще и 4. Не знаю. Я бы туда пошла искать поликлинику. Я что, мы здесь никогда не ездим. Здесь дорог не закрыть, метро это делают. Я 5 вижу, а 4, мне кажется, только 2 четверки. Ну нет, я видела 4, но их не 2. 14. А, вот 4. Вот 4, такой синий цвет. Я пытаюсь, чтобы эти разговоры не были слышны. Просто слышно. Не было. Поэтому я пытаюсь разговаривать. О, кстати, вот такая обзорка прикольная. Такой единорог. Прикольно. У нас что метро? Все равно у нас в Москве, понятно, там метро, а у нас метро, Да. Блин, четверки тоже много, да? Блин, еще не хочу раскрашивать этого единорога. Но я уже начала, так надо закончить, как бы, да? Два конца города. А что тут конец города? Кому он нужен? Что там в том конце В города? общем, Нет. мне кажется, сейчас поставлю на паузу и закрашу четверку.